Так хорошо без пьяных мужиков, без трезвых тур. Так хорошо живу я без петушиных кухонных боев, без вызовами то, что ваше, а рискую. Так хорошо без нотного мытья, что ловит вам, что нервные друзья. Без вечно неумелого вранья, без тонов помощь, ну дай 3 рубля. Не стучит и не орёт, насилую я гитару. Как хорошо без их небритых рук, без этой долгой надоевшей стирки. И что не надо слушать, где он был, а ты не знаешь, что врачи придумали проверки. Хорошо с подружкой вдвоем лежать с утра. Душный и точно знает, что мы ни от кого и никуда не залезем. Потом, когда отправимся гулять с женой знакомого, чуть-чуть поколебать большое.